Майдан пресс-центр в гостях у компании Артемед. Компания Артемед ⁇ это пошивочный цех. Слово Юрию. Юрий, представьтесь, пожалуйста. Добрый день. Юрий Поляков, учредитель компании Артемед. Работаем по пошиву ортопедических изделий. И в связи с ситуацией в Украине, в стране, решили заняться помощью нашим солдатам-бойцам на передовой переквалифицировали и на сегодняшний день мы отшиваем разгрузки, аптечки. Вот, и просьбы, которые ребята просят подшить, значит, сделать их заказы, мы стараемся это все обеспечить на фронт. Вот. Ну а на сегодняшний день вот есть аптечки, разгрузки. Вот, передаем благодаря многим волонтерам. Люди помогают, и бывшие прокуроры, и министры, есть украинские патриоты, которые тоже участвуют в проектах. Вот. На сегодняшний день вот Алексей Тихонов приобрел машинки с электронным управлением. Мы ускорили темп, вот, несколько машинок его. И совместно мы раздаем уже разгрузки батальонам, которые находятся на передовой. Вот. А также попросили сделать украинскую аптечку, мы ее разработали и уже вот 350 аптечек украинских, как говорится, вышло на передовую. А покажите, пожалуйста, из чего состоит украинская аптечка? Чем она отличается от натовской? Значит, здесь пожелания были учитаны уменьшить объем аптечки, вот, натовская она очень огромная, это большой перечень. Здесь сделали два кармана. Утяжка для целокса, бинта Вот Все открыто, шприцы. Как бы, ну, наполнение волонтеры уже сами обеспечивают. Ну и как по натовке она отстегивается от малежки. Есть э, плита малежечная, можно на поясе. Точно так же можно одевать на бронежилет, разгрузку и где есть петли моле. Вот. Так что ребята оценили. Она небольшая, занимает мало места, в отличие от натовской. Кардура используется 1200, очень мощная. Это ткань кордура? Ткань, да, кордура. Крепкая, то есть как бы остальные материалы, ребята говорят, все портится, приходит не неводность. Ну, есть, так что, в огне от... не горит, в воде не, не тонет. В огне горит, любой материал горит после российских градов, я думаю, сгорает много. ну если горит земля, да. танки плавятся, поэтому да. говорить о ткани, что она выдержит, просто она износостойкая. стараемся сделать нитки, берем тоже самые дорогие, вот катушка ниток, допустим, 160 гривен. она руками ее практически, ну это можно порезать руки, но не порвешь ее. вот девчата приходят, приходят волонтеры к нам, приходят профессора доценты люди откликаются приходят работают там чертят ну получается уже ну новое государство можно так сказать вот. даже никогда б не подумал что те же министры и прокуроры и профессора могут вот, как бы пойти просто пожертвовать да и и время вот и финансово очень помогает и поэтому мы тоже принимаем в этом участие патриотизм это не должность это скорее так. всего зов души и сердца. Да, дело в том, что э, те люди, которые находятся на передовой, они к нам тоже часто приезжают непосредственно сюда, в цех, мы уже знаем друг друга там. Вот. Э, люди вообще бесплатно отдают свою жизнь. Поговорить про какие-то там наживы, ну это понятно, нам надо швей, бесплатно работать не будут, мы вынуждены. Вот сейчас думаем подготовить, допустим, чтобы что-то продать, потому что уже деньги как бы... Они имеют свойство заканчиваться, да, если работать постоянно э, гуманитарно. Вот. Но люди помогают и как бы вкладываем. Отработали, швеем заплатили, аренду заплатили, а остальное осталось, как говорится, уже народу. И каждый, кто пришел, помог, я считаю, это спасенная чья-то жизнь. И это чувство, когда ребята вот мы там передаем еще ну, дети приходят, рисуют рисунки, то когда ребята приходят сюда, говорят, мы знаем, за что мы воюем потому что ждать от министерства там и еще от кого-то. А тут они знают четко, они приезжают, вот Костик рассказал, ночью подпал под град, едет, мы дали там разгрузки, карманы, там еще ребята попередавали все. Он приехал, говорит, ночью уже машина на спущенных колесах, дымит, горит, приехали уже все. Сели, разгрузку открыли, и они радуются, потому что, говорит, за них думают и делают качественно. Ну, это было для меня, конечно, очень большая ну, радость, наверное. Услышать это с фронта. А скажите, пожалуйста, кто разработал аптечки и разгрузки? И подробнее о разгрузках покажите, что это такое. Ну, разгрузку сейчас. Потому что для мирного населения, что такое разгрузка это непонятное слово. В наше время, наверное, уже по, все знают, что по это. аптечкам вообще как бы говорить о том, что там сильно разрабатывать, уже все есть придуманное. Надо просто взять лучший образец и доработать под наши необходимости. Да, вот э, аптечки. Натовские использовали, просто мы их уменьшили, сделали компактные, основа была ихняя, а доработка уже конкретно были медикаменты, мы под них это все дело компоновали. Сами, сами придумываем, сами разрабатываем уже, дорабатываем, можно так сказать. Вот. По разгрузке это, ну, будем говорить так, приспособление для боекомплекта и для вещей бойца, находящегося в зоне проведения военных действий. Вот. что значит само слово разгрузка? Разгруз-разгружает, э да? Значит, э не по карманам, не по сумкам, а находится все у человека компактно. Будем говорить, у туриста есть рюкзак, у солдата есть разгрузка. Все вещи находятся, особенно э рожки, гранаты, они находятся под руками и не мешают бойцу вести наблюдение или боевые действия. Вот. Покажите, пожалуйста, разгрузку. Давайте, я вам покажу карманы. Вот, мы пошли опять же основа натовская. Тут ничего не придумано, просто сделано. Вставляется рожок. Угу. Одевается резинка. Вот, два рожка. Плюс можно, тут есть петли мале и можно одевать еще один рожок. И уже получается комплект 4 рожка вот эта вся структура может цепляться вот на разгрузочные тоже таким образом переплетение плюс можно компоновать поставить по центру сместить вот такая вот система придумана она не нами дело в том что если покупать такие образцы в украине то в среднем такого уровня разгрузка стоит комплект где-то 2 700 3 в каких, ну, смотря какой мародерский магазин попасть. Вот, мы же это, можно сказать, ну, вот скинулись и сделали это бесплатно, и уже где-то более 200 комплектов мы отдали. Вот сейчас еще доработаем, и примерно 200 комплектов мы уже передали солдатам. Вы отдаете это полностью бесплатно? Полностью бесплатно. Это не чей-то заказ? Это не заказ. Вот Алексей Тихонов, как бы мы тоже познакомились на Майдане, он очень переживает за ребят с Майдана. Конечно, у него больше душа лежит к Айдару, потому что там его ребята. И ну, большую часть это пошло все на Айдар. Вот. А так тоже Сич, Донбасс, вот, Шторм. Ну и батальоны вот, 25-й, 95-й. Ну 20-й, вот нам даже там уже послание где-то есть, фотографии, вот они. Покажите, а, пожалуйста. Вот есть фотографии, они нам вот, и такие штучки сейчас. Вот, если видно, передают браслетики. Я допомагаю. Так, так. 20 -ю. Вот, ну и есть фотографии, они нам пожелания сейчас. Вот Смотри. у вас такой флаг интересный. Да, это, что это за флаг, это флаг, значит, это с батальона Донбасс. Ребята, вот они сейчас на ротации приехали. Один парень с Луганска, Рома, а второй с Лисичанка. Мы познакомились уже давно, когда у них были, уже они уходили на фронт. Вот. То вот Адам с Лисичанка. Я не ожидал, а оказывается, человек разговаривает чисто украинской мовой, да? вот. имеет две клиники в Лисичанске и пошел воевать за Украину. Я сказал, это мой вклад, как бы, он складывает свои деньги, там ребят обеспечивает. Вот. Рома тоже работал, имел работу, и в первые дни пошел в партизаны. И вот на сегодняшний день, если вы видели передачу про ребенка, который пять лет посидел, вот, вот они и тогда освободили и занимались сашком. Вот. вот такие ребята, нормальные, полноценные ребята, приходят все в адеквате, вот, тяжело рассказывают про бесчинство российских наемников. Вот. Ну, приходят сюда, мы как бы уже, уже, можно сказать, уже волонтерская семья. Друг друга знаем. Оксана Черная, очень она Днепропетровска, тоже мощно она помогает. Она обеспечивает, уже и два броняка там раздобыла, передала им. Вот. Виталий Панич активно тоже, вот у него 25 95 он занимается. Вот. В Одессе тоже люди и мы вот так как бы друг друга уже знаем и пытаемся передавать информацию Виктор Васильевич тоже бывший министр тоже обеспечивает он очень много батальонов Светлана с ним ну в общем мы уже постепенно уже становимся настоящим государством Юрий большое вам спасибо ну вот давайте закончим на такой позитивной ноте я хочу прочитать если кто-то не успел увидеть, что написано на флаге, скажем, да. очень такие слова патриотические Слава Украине. Лише Украина забила сыновый килок в сердце Москвы. Адам Злосецянскую. Так. Дякую вам, Юрий. Дякую вам. До встречи. Слава Украине. Героям слава.